О, какая местная дорога. А метет, вы заметьте, метет. Метель. Это вот так, если сейчас через часок дорогу заметет, хрен проедешь. Вот это занесло. Настоящая метель. Вот у нас в Шварцвальде как бывает, метель какая. Ого, аж по салону. У-у-у. Ничего себе метель. Да. Вы посмотрите, какая метель. Дорога белая абсолютно. Ну вот это метель. О! Как метет-то, а? О, как по салону. Ох, какая метель. Вот это метель. Ах, казахстанский метель. Обалдеть. Да, конечно, не прогулочная погодка. Если в камеру так дует сильно, то звук можете убавить. Просто хотел такую вот метель заснять. Это очень редкостное явление у нас. Машины едут и едут, все равно гулять. Посмотрите. Ой, что творится. Метель какая. О! Вот это метет. Скажи, метель не дает такую красоту заснять. Какая вдалеке красота, откуда мы поднялись с дома. Вот мы вчера на ту вышку ходили, вот теперь ее хоть сегодня видать. А то вчера туман такой был. Я пошел вглубь снега, но не знаю. О, вау, какая тут это. Ох, тут еще никто не бродил. Ох, по колено. Ё-моё. Ой, обалдеть, в непроходимые места. Класс. Хочу так это. Мне понравились, как природа сама такие фигурки делает. Как к Новому году, как к Рождеству. О, как фигурки украсила. Елочкой, как будто можно там представить, из чего фигурки,
что изображено. Вот тут вообще красотень так засыпало. Это просто, наверное, маленькие деревья или пеньки уже остались. Ой-ё! Я почти по пояс провалился. Ё-моё! Нет, я не буду больше рисковать. Кто знает, что там. Красота красотой. А выбираться потом. Красиво природа делает. Нет, я назад топаю. На дорогу. Блин, сейчас выбираться буду. Вот это что, бугорок какой нашли. Раз и прыгает. Не стал прыгать. Сугробище. Доча, пойдем назад. Ну. А ты что, знак чистишь? Ага. Знак чистишь. Ага. Ну давай на дорожку выходи. Тебе ветка нужна, сейчас я тебе сломаю. Метель продолжается, да? Ну все, погуляли немного. Поедем домой. Санкт-Петер, 11 километров. Кто-то что-то свое потерял, здесь на дороге валяется. Это рекламка. Вот церковь. Только вот вчера чистили, уже края заметает вовсю. Ну хоть ясно сегодня. Не туманно. Вот метет, заметает, да, машину надо сейчас ставить, что не найдешь ее. Ну даже сегодня лифт работает тоже сегодня. Ну, почти каждый день лифт работает. Люди катаются. Прикольно. Папа, пошли качай. Катаются люди, да. Молодцы люди. Катаются люди, вот так отдыхают даже. Поехали. Даже парковка одна, ее даже не стали чистить, уже все ее конкретно замело. Обычно 3 парковки, 2 больших, 1 маленькая. А вот маленькая даже въезда нету. Я знаю, что здесь парковка должна быть. Уже все. Вот еще один здесь лифт. Ну нет, он здесь сегодня не работает. Ну ладно, поедем домой. Отличная прогулка.